Може, щоб задати ті самі питання під час другого розміру. Ви планували стіл, але зробимо такий невеличкий стендап. Тому... Шоу є? Да, шоу. Тобто, ну, сказали, що він так зручніше. Тому, напевно, почну з першого питання я і я б хотів попросити розказати про те, як обвино протест у Прошу, почати їхній ну. компаній. Я думаю, що на 30 5. Процесс продаж у нас строится из двух этапов. Первый это лидогенерация, вторая конвертация. Конвертация не проблема, если у вас качественный вид. У всех компаний проблема именно с лидогенерацией. Мы генерируем лиды пассивным способом, сбрасываем контент в интернет качественный. Вид. Процесс. Кто? Как часто? Ну я получится только что рассказывал. А рассказывал кто? Кто? У нас есть журналист, у нас есть команда, которая разрабатывает дизайн-компоненты, и мы собираем это все в кучу и выбрасываем в интернет. И сейчас Минимум несколько материалов в неделю по дизайну. Желательно один-два компонента на GitHub. И ну, 5-10 статей на блог. Ну, это же не важно. Ну, блин, ну, что-то пишем. Okay. На все прочее есть мне, мы продаемся в основном на данных площадках у нас есть партнеры, с мы получаем контракт, с с нашим этот, ну, если у вас наши партнерские взаимоотношения. очень много партнеров я беру, благодаря своему опыту и репутации, потому что меня знают, Я понимают, чем мы занимаемся, есть доверие, когда если у вас достаточно узкая экспертиза, да, то если она кому-то нужна, мы не можем по предоставить. Благодаря этому мы получаем массу наших партнеров. То есть процесс не мает его. Uh, смотри, ну, Поскольку у нас небольшая компания, это достаточно. Да, я стараюсь держать процесс достаточно бережливым. Я отвечаю сам за продажи, но а я эти вещи, завыкаются на меня. В да. кош случаях, когда мне нужно привлекать своего партнера, сидеть его на да. точных вещах, которые ну, я не могу дать техническую экспедицию. Да. Чем проще, мне кажется, тем оно лучше. Ну да, потому что там уже процесс начинает делаться, и компания обзаводится на не дорожный да, А видно. сколько людей компания? компании? человек. У нас в компанії зараз порядка 110 чоловік. Ми спеціалізовані mm -hmm. по системі Drupal. Це люди на одному офісі вузько ОСПІ, і в його невеличкий офіс конкретно 10 чоловік. Ми всі 7 років працюємо. У нас всі продажі тримаються на одному каналі, на тому що Drupal це open source, ми приймаємо активну участь в його розробці, тусуємося цьому ком'юніті, їздимо до конференції і працюємо як вотсорські партнери, відомих фірм, які ось, є також на цій технології. Прекрасно. Пытание дало. Давайте сходы, якщо есть вопросы, сразу задавайте, будем оперативно відповідати. На каких партнерских условиях вы устраиваете свои вза взаимоотношения? Uh, смотри, uh, условия ну, первое, да, то есть, uh, первая схема. Мы даем процент от оборота в течение какого-то срока, да процент с каждым каналом собирается отдельно. Также обсуждается отдельно, что этот человек нам дает. Он просто нас с кем-то сводит, дальше мы идем все продажи, или этот человек нам помогает там, с активно участвовать в процессе продаж. В зависимости от такого участия, от этот процент разному варьируется. А какой именно процент? Если не mm -hmm. секрет. Ну, это, ну, есть, это коммерческий мой вопрос. Это разные проценты с разными каналами он свой. Здесь могут быть те люди, с которыми там работают, которые знают, с кем я работаю. Поэтому я процент не палюсь. В общем, не Есть... Да, Здесь, э, дай я еще просто скажу, да. И ну, с партнерами еще как бы ну, параметры, которые обсуждаются, как долго мы имеем, ну, имеем взаимоотношения с интернетом, и кто как бы администрирует этот контракт, тоже вопрос который необходима. С каждым партнером решается. То есть, в сломе деньги приходят, мне я делюсь с ними, деньги приходят на партнера, он как бы мне перерос. У нас а всегда только... была партнерская партнерка была всегда? Или да, всегда есть кто-то, кто еще кроме нас, кто, кто, кто нас рекомендует, приводит к нам проект. А есть компании без партнерки? Подавите руки, пожалуйста. А, ни это? одного партнера, а да? Да. да. Вот разрешите, я добавлю, у нас есть партнерка, мы от клиента платим 10% от инкама на протяжении года. О. Да. У нас есть даже вот наша компания, это Интернадел. Если забрать партнер с, с ком, то можно зарегистрироваться в маленькой crm <связывающие> да, да, вот. начинается легко. да, клиента и с вами, с вами как отправить деньги. На мою почту или на карту? <связывающие> Вся питание. Пожалуйста. Назовите, пожалуйста, каждый из вас топ-3 каналов продаж по эффективности, которые вы считаете самыми самыми. Блог, <связывающие> Дрибл, Дитхаб. Нужно <связывающие> <вопрос? связывающие> Да, Стоп, стоп, стоп. Баланс, личные связи, партнер. Это тусовка, пиво. Это два, а третий. Это целый канал. Тусовка, пиво. Гайдер. Сейчас Можно вопрос к вам, скорее всего, потому что Китхап видел Недавно в тренинге был ваш менюшка красивенькая такая, да, для ага. э, Вот Именно интересует, какой уровень конверсии именно с гитара и потому что там ну, в основном специализированные уже как бы, люди ходят. И ну я, я сейчас не готов ответить именно на тему конверсии, но нормально. Ну, ну, вообще GitHub, в принципе, имеет возможность продавать. Да? Так, так это, это, инструмент маркетинга. То есть мы постоянно туда вкидываем какой-то контент, У ну, mm -hmm. масса этих минишек, там вагоны, маленькая тележка. Мы обгонали в uh, трендинг девелоперсы в Facebook, Google обгоняли там, в рамках одного дня там, по языку программировать. Это просто еще одна площадка, где и ваше имя могут найти. Собственно, если там клевый контент выдавать, то вот, продает очень хорошо. Но конкретно откуда, какая, как это? Вот есть кнопка контакт пас, я, я, не всегда готов ответить, откуда туда пришли люди. Просто, ну, что-то там упрашивают, но Вы я... Как-то не трекаете какими-то... Спрашиваем на этапе общения, но я просто сейчас ну, не могу ответить. Есть еще питание в зал? Тоді в мене питання до в заводу. В кого є побудований, формально побудовано процес продаж? Підніміть, будь ласка. Дуже мало мають. Ну, менше 10% немає. Добре, тоді питання до експертів. З чого почати побудову процесу, власне, процесу, формального процесу. Не якихось там активності, а власне процесу від машини. Випустить, що дійсно і все, і ділять їх. Заміряйте, конверсію. Тобто спробувати сьогодні. Как вариант? Ну, опять же, есть разные компании, есть разные рынки, то есть раз, разные размеры. Допустим, мой доклад на тему мобайла для стартапов, он абсолютно не применим, никак там, к людям, которые занимаются разработкой веб-систем, которые длится там по 2-3 года и команда там 10, 15, 30 человек. Mm -hmm. Я как бы могу рассказать, ну, то есть зависит от того, в каких условиях вы работаете. В общем-то, на каком рынке. Или он к по формулению у вас на процессе не бывает, Может, медленно что там инструменты об да, я больше скажу, продажи в каждой компании зависят в первую очередь от характера учредителей этих компаний. То есть есть люди интроверты, есть экстраверты, есть те, которые могут нанять нормальных селзов, те, которые не могут, некоторые продают на конференциях, за о некоторые, допустим, не любят общаться с клиентами, и они продают через интернет, занимаются пиаром, допустим, как я. То есть, все абсолютно настолько индивидуально, что дать какой-то рецепт невозможно. То есть рецепт в вакууме, так как компания в вакууме. На бумаге есть, а на деле не выходит. Просто потому, что человек другой. И условия другие. А не было, да? просто такие с чего начать? Я вот сейчас при вас нахожусь на стадии, когда я начинаю строить этот процесс, я его просто я отвечаю, да? Отвечаю о том, через какие каналы я хочу продавать и какая стоимость вхождения для меня в этот канал. Да. Вот как вы, вот так. Вот. Я вважаю, що ну, в мере, на що я дивився, мене цікавили, цікав, цікав, ніби стільки цікаві проєкти, стільки цікаві клієнти. Тобто, тобто, для мене цікається клієнт. Відповідно, я, я би радий визначити цікавих клієнтів, це можуть бути навіть великі компанії, середні компанії, вони були цікаві. Є плавав, такий термін ковиряти дирку клієнта. Тобто проходити контакти і пробувати це, ту компанію яку Я хотел бы еще добавить, то есть мы ну, есть же стандартная там, тройка э, система построения отдела продаж. То есть это лидер генерация, лидер конвертация и аккаунт менеджмент. Mm -hmm. То есть привлечь да сконвертировать в первую продажу и э, удержать клиента, либо же продолжить работу с ним дальше. И соответственно на каждом этапе есть свои определенные челленджи. Для каждой компании в разной отрасли они разные. Это, кстати, мой партнер, он классно умничает. Соответственно, на этапе лидогенерации это каналы и стоимость привлечения по каналам. На этапе лидоконвертации, собственно, стоимость вообще конвертации, она бывает очень дорогой, если привлекать там 10 человек, это может быть очень дешево, если сам владелец компании договорился с клиентом, сделал какой-то там начальный estimate и выдал клиенту всю информацию, и мы начали работать. Ну и, соответственно, как... Удержать клиента – это, наверное, самая такая сложная часть, и на нее отвечают на каждом этапе развития компании по-разному, в зависимости от того, что вы делаете. То -то требует все генера и... Вы выбираете для себя на каждом этапе, что делать, то есть, куда вкладываться, и вкладываетесь, и смотрите, где у вас самая сильная сторона. Развивайте сначала самое сильное. Если у вас хорошо получается генерировать через Еланс, вы вкладываете свои силы в Еланс, Понимаете, там плюс два человека, там, или там делаете там, свой профайл сильнее. Если у вас самое сильное это рефералы, вы вкладываете там в развитие живота, там, сорта пива, где, с кем затусить, то есть ну, стараетесь в это вкладывать, ну и так далее. Можно я еще добавлю? если ну, по тебе я вспоминаю, у нас мы, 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 долго думали, почему там что-то происходит с нашим продуктом. Почему мы растут так, как мы Если мы как раз смотрели на вот эту вот воронку, да, и в какой-то момент мы поняли, что окей, лидов у нас достаточно, да, э, узкое место в том, как мы эти лиды конвертируем. А, и мы поэтому какой-то блокнот. До этого времени мы не привлекали дополнительных служб, не строили новые каналы, понимаешь, что там нужно пофиксить ну, дырку решить, ну, там, дел, мы ловим этих клиентов. Почему можно сказать, что в тачу занимается тем, чтобы стимулировать себе этот процесс, да, и быть там, где я Да. Ну, ну, не, ну, не, ну, не знаю, на что это рисовать, но нужно понимать просто, где, ну, откуда вода вытекает. Если ну, на, и, ну это как в этом, как увеличиваешь, ну, когда ты увеличиваешь конверсию, надо с корзины. А с чего почему у тебя клиенты уходят? Mm -hmm. то, с самого конца оптимизировать ну, Мы, допустим, собираем ежемесячно по каждому из каналов статистику. То есть у нас по сайту нашему илантинскому одна статистика, то есть воронка, конверсия, там абсолютное количество лидов, статистика по илансу и по-другому. Конкретно по гитхабу сложно сказать, потому что клиенты из гитхаба идут конкретно нам на сайт. В общем -то. А вообще мы все это замеряем. И вот если что-то изменилось, то это сразу видно. Почему это важно делать? Долго у нас было все одинаково. Ну, все нормально, все хорошо. А в один момент, в мае, там люди пошли в отпуск и что-то произошло, а мы как бы не замеряли цифры и не понимали, что у нас уже настала жопа. Пока она не сегодня, она завтра настала. То есть, если этого не делать, то можно очутиться в очень неприятной ситуации. Желательно все-таки регистрировать цифры и проверять, что каждый там, период времени, что у вас там конверсия такая же, как и есть, и, ну если вы ее улучшите, то еще лучше. Вы что, и пытание по ТРХ задают? А с кем не делали? С кем? С кем? вообще не конвертится. А, LinkedIn можно продавать, можно нормально продавать, но Ми займаємося пасіним продажами. Раніше у нас був чоловік, який займався активними продажами через LinkedIn. Ну, тяжко, сложно, ну можна. Ну, не знаю. Так, відповідно, -та. ми, ми говоримо про процес продаж і чомусь так, я так від експертів не почув питання в процесі людей. Тому що ми там заміряємо, лідогенеруємо. Я би хотів почути від вас з точки зору якраз. Як створюється відділ продаж в частині людей, ресурсів, команди, тому що сейл там відіграє не меншу роль, як ну, просто, тобто, автоматика автоматикою, але донесення того, що ви хочете донести, воно все ж таки йде через, ну хтось сказав, там, хтось дрелить, хтось е, випиває. Ну, але за випивкою стоїть теж певний сценарій розмови з клієнтом і досягнення результату. Тобто, да, от процесс, команда. Процесс. Тобто я наразі не почув від вас все ж таки от командної роботи, тому що мені здається, що якщо ми говоримо про лідогенерацію, потім її конвертацію, а потім її утримання, це такий тяжкий процес. Власне, тут ще ремарка до цього, тому що процес не корисний тим, що можна заміняти людей, його можна масштабувати. Тому що якщо він зав'язаний на, на одну людину без процесу, да, наприклад, на керівника компанії, керівник компанії захворіє попав і або просто... Я захотів займатися бізнесом, компанії немає. Я там дуже, дуже просту відповідь. Процес це те, що покоряється. Зараз тобто, можна запустити, коли ви впевнилися, що воно робить. Ви ви можете 1, 2, 3, впевнений, що воно працює і закликати процес, поставити людей. Не можна, не можна ставити людей на те, що, що не працює. Не можна автоматизовувати хаос, і буде автоматизований хаос. Е, питання до залу зараз. Е, як ви чуєтесь, не за жартом? Може закінчимо круглий стіл, провітримо зал перед наступними доповідями? Чи менше я б хотів би е, ну воно, Ні, воно так, але давайте хоча б докінчив тему формування команди. Mm. Ну я розумію, yeah. я розумію, що процес і про ну тобто люди наймаються на процес, але все ж таки люди в ну, відіграють мені більшу роль ніж просто автоматування, Ваш питання в тому, Наш понимаешь, что такое правильный сейл? Да, ну да, например. Ну, то есть, ну, как формировать команду? Даже под, ну, если мы говорим о процессе, мы должны понимать о формировании команды. Mm -hmm. Ну, потому что, ну, я считаю, что если делить блоки, то команда это тоже довольно такой серьезный блок. Я скажу, что для меня является важным ну, критерием, ребята, может быть, запомнят. Я, я сейчас в поиске силов активных, для меня очень важный критерий это техническая грамотность. Да, это человек, который будет продавать. Мы команда, которая является, то есть у нас аспект, мы работаем с техниками больше, чем с бизнесменами. Мне очень важно, чтобы например, мой продажи, кроме там всех других качеств, которые есть в продаже, он был технически грамотным человеком, он мог отделить, отличить JavaScript от Java, например. Да, и мог компетентно об этом говорить потому что мы клиент технический. Угу. Вот три месяца и все все знают. Ну, ну так, у нас краудсорс продаж просто привлекается к процессу продаж, на разных стадиях, в разных ролях. То есть, наверное, это тема для отдельного доклада. То есть у нас есть селдзи, у нас есть маркетологи, у нас есть девелоперы, э, дизайнеры. Они, допустим, занимаются маркетингом, то есть выкладывать -то компоненты, либо там что-то рисуют. Они же занимаются с они же общаются с клиентом, собственно, на английском. Это важно. И как бы куча людей задействована, и, в принципе, все потихоньку помогают. Конкретно sales, если говорить про маркетинг, sales у нашей компании занимается исключительно конвертацией. Лидогенерация и дел маркетинга занимается, который состоит из журналистов и кучи девелоперов, дизайнеров. Так вот, что я уже хотел сказать? Сейлзы, самое главное, чтобы они ну, как это, использовали CRM, общались с клиентом, не забывали, постоянно полапили. То есть как-то так.